Привет! У кого стучат суппорта, можно поставить такую пружинку. И еще я делал такую, чтобы его не косило, когда при тормозе на излом не работал. А так ставим такие пружинки, и все, суппорта не гремят. Если даже пальцы не помогают, новые пальцы, иногда уже гнездо разбито в суппорте, чтобы не покупать вот эту скобу, можно сделать простые такие пружинки. Пружинки продаются в автозапчастях. Просверлил дырку здесь, также на стойке и здесь на суппорте. Ничего, на поворотах ничего не мешает, все отлично, все работает. Тишина при езде. Всем спасибо, ставьте лайки.